похожа на свою мамочку тем, что я хорошо знаю английский язык, хорошо пою и танцую. Я поздравляю свою мамочку с 8 марта, а также всех женщин планеты. Желаю вам счастья, здоровья и любви. Я похож на свою маму тем, что я хорошо готовлю. Наши фирменные блюда – это жаркое, плов, борщ и щи. Дорогая мамочка, я поздравляю тебя с 8 марта. Я как мама хорошо забочусь о животных, поливаю цветы, мою посуду. Моя мамочка родная, я люблю тебя без края. С 8 марта поздравляю.